Здравствуйте, с вами команда NewHop. Сегодня мы хотели бы более подробно описать программу NewHop Insight, показать вам ее функционал, описать весь процесс, как она работает, насколько она быстрее и лучше, чем торговля через MetaTrader 4 или MetaTrader 5. Соответственно, мы обсудим все плюсы и минусы данной программы. Итак, смотрите, давайте начнем с запуска, то есть непосредственно не с установки программы, потому что как устанавливать, как ее запускать потом, об этом есть отдельное видео в инструкции, по которому наши клиенты могут спокойно запустить программу и установить ее и работать с ней. Поэтому мы будем уже непосредственно работать с программой, которая установлена. Значит, запускаем программу NewHop Feeds. Это программа для установки подключение к нашему к нашему серверу, с которым общается впоследствии сам непосредственно NewHop Insight для получения данных быстрых от нужного вам источника. У нас есть Arithmetic, CQG, IQFit и LMAX. В Лондоне располагается LMAX. LMAX у нас отдельно выделенный поток и отдельный сервер для раздачи, который является не VPS или VDS, а это конкретно отдельный сервер, за который мы платим большие деньги ежемесячно, как и за поток LMAX, который является выделенным отдельным потоком, а не просто потоковые данные, как получают все другие. И у нас он намного быстрее. Ну, соответственно, и ценообразование самого потока в месяц выходит намного больше. Нажимаем подключиться. Когда подключаемся, появляется лампочка, загорается возле надписи Fast, активируется кнопка Disconnect и появляется запись в логах. Мы видим, что начал двигаться спред, мы видим, что начали изменяться котировки. Соответственно, программа подключилась. Сама программа изменила внешний вид, потому что совсем недавно мы обновили ее до версии 2.0 и, соответственно, был изменен дизайн. Сворачиваем и переходим дальше непосредственно к программе. Запускаем программу. Нажимаем подключиться. И мы в логах видим запись о том, что подключение произошло. Внизу индикация, также кнопки горят, становятся зелеными и идут котировки. Теперь давайте начнем с раздела настройки. В настройках у нас есть блок подключения к нашему серверу. Это дополнительная идентификация ключа своего, помимо программы NewHop Feed. И брокер аккаунт, то есть это данные подключения к брокеру. Вы пишете имя сервера, логин и пароль. Также у нас есть настройки Limit Equity. Это если вам необходимо придерживать свой счет, если у вас депозит начал сильно расти. Некоторые брокеры ругаются, когда у вас большой рост депозита, могут блокировать по той или иной причине. Соответственно, добавлена эта настройка. Также есть планировщик, который позволяет вам торговать в удобное для вас время. Вы можете загрузить и сохранить настройки. Соответственно, нажимаем ОК. И далее давайте разберем рабочую область, которую вы будете постоянно лицезреть, наблюдать и контролировать всю информацию о вашем счете и понимать, что происходит. Вот эта часть называется логи, где мы постоянно можем наблюдать всю информацию о каждой сделке. Чуть позже мы откроем сделку и прочитаем ту информацию, которая там написана. Теперь давайте рассмотрим верхнюю часть. Брокер – это имя брокера, сервера, к которому подключаемся. Дальше аккаунт, номер аккаунта, баланс, соответственно, баланс equity был добавлен именно тогда, когда мы разработали Hidden. Про это отдельно я чуть позже расскажу. И, соответственно, профит. Профит — это то, что мы наблюдаем по живой торговле относительно запуска программы.
Теперь давайте перейдем в настройки программы. Вот здесь настройки инструмента. Это у нас блок управления конфигами и инструментами. Мы выбираем нужный нам инструмент, нажимаем «Добавить», и появляются настройки инструмента. Итак, что мы видим здесь? Имя быстрого брокера – это наши котировки, которые поставляются. Имя указывается здесь. Здесь указывается имя, как называется инструмент у брокера. Например, у USD канадца называется в данном брокере USD CAD и подчеркивание. Здесь мы устанавливаем торговый лот без убыток, минимальное время ордера, шага между ордерами, через какое время можно открывать следующий ордер после сигнала, настройки сигнала, это минимальный div, выше которого мы можем открыться, использовать спред, не использовать спред в открытии, минимальный импульс, проскальзывание допустимо, минимальное проскальзывание это используется для off-quote, не для исключения реджектов, точнее. Значит, offset это выравнивание котировок. Например, если вы используете индексы и фьючерсы, пересчет котировок по ходу торговли с каким диапазоном по времени. И тут у нас настройки идут введение ордера по времени, по пунктам, и защита идет по спредам, по времени открытия. Теперь мы можем скопировать настройки любого инструмента. Например, у нас евро-доллар. Мы нажимаем Copy, и у нас копируются все данные. Далее стирается имя слов. Это сделано не просто так, чтобы у вас потом четко шли сюда правильные данные по данному инструменту. Прописали мы USD CAD еще раз с подчеркиванием. Нажимаем ОК. И видим, что у нас линии не появляются данные. Что мы делаем? Открываем программу Feed. Видим, что у нас здесь не добавлен USD CAD. Добавляем его. Ждем, когда пошли данные. И, соответственно, видим, что данные появились также в программе. Теперь, что нам необходимо для того, чтобы дальше посмотреть возможности программы. Давайте, например, поставим настройки, да, минус 5 по фунту, чтобы нам не мешало. Давайте настройки, ну, поставим Open Position 1 и по евро-доллару поставим 1, чтобы не мешали. Запускаем торговлю. После запуска у нас включается Offset, то есть выравнивание котировок. Он 20 тиков от медленного ждет, просчитывает их и после этого начинает только торговать. После истечения 20 тиков начнется торговля. Соответственно, у нас должна открыться сделка по USD Канаде. Вот, мы видим эту сделку. Открытие замечательное. И теперь давайте рассмотрим этот блок настроек. В логах появляется запись, что у нас появился торговый сигнал на продажу по инструменту div. Был такой-то. Div это вот эта настройка Open Position. То есть разница цен. Какой был спред и какая была цена у брокера при запросе. Дальше. В этот момент программа отправляет запрос на открытие и появляется запись уже, когда нам приходит информация от брокера, от сервера брокера о том, что мы открыли сделку. И здесь мы видим время открытия, сколько миллисекунд ушло на открытие, торговое имя инструмента. Профит это мы выделили только для того, чтобы вы четко понимали, сколько пунктов съедает сам спред при открытии. Дальше проскальзывание, было ли оно, номер тикета, это важно. Потом я позже вам покажу, для чего это надо. Это использовать, чтобы сделку найти, если вдруг надо будет в терминале. Цена открытия, торговый лот и импульс. Дальше. Теперь вот сюда, на единичку, там где он показывает, что один ордер, мы можем закрыть. Ну, первое, что мы сделаем, чтобы нам не мешало, мы поставим рабочую настройку, например, и нажимаем на единичку. Появляется запись, что
ручное закрытие происходит по инструменту, текущая цена, сколько суммарно прибыль по этой сделке. И мы видим информацию всю в фунтах, секундах, сколько сделка длилась, торговый лот и все. По этой информации вы можете четко все просмотреть. Теперь давайте запустим MetaTrader 4. Собственно, то, через что торгуют все. Но в чем является уникальная особенность самого NiHop Inside? Итак, это какие-то были ордера, другие висели. Итак, вот мы видим ордер USD Канада. USD Канада. И если мы наведем на эту сделку, то написано Placed Manual. Это значит, что сделка открыта руками. Ни одна другая программа MetaTrader 4, сам робот, не может показать вам ручную торговлю. Теперь давайте подведем итоги. Торговать. Теперь давайте подведем итоги. Что такое программа NiHop Inside Classic и NiHop Inside Hidden? Также есть еще NiHop Inside Hedge. Это дополнительная версия, которая использует возможность хеджирования и отмены сделки непосредственно в MetaTrader 4. Итак, первый огромный плюс этой программы. Она работает без терминала MetaTrader 4. Она намного быстрее за счет этого, потому что написано на своем языке программирования и не использует никакие циклы MetaTrader 4. Второй момент. Все ордера являются ручными. Третий момент. Мы не используем, не получаем мусор от сервера брокера, то есть спам в виде большого количества тиков, мы не получаем спам в виде страницы с роботами, мы не получаем спам в виде новостной ленты. Всю эту информацию и прочую, которую собирает непосредственно сам MetaTrader сервер, мы ее не получаем и ничего лишнего не отдаем. Также мы ключ третий автоматически формируем и торгуем уже, а MetaTrader 4 при первом ордере намного дольше открывает ордеры из-за формирования торгового потока. Далее программа имеет очень маленькую нагрузку на сам сервер, где торгует, потому что она минимизирована в плане нагрузки. С версии 2.0, как вы видите, у нас появился дизайн программы. Это было сделано для того, чтобы было более приятно работать клиентам. Выполнено в виде купюры, что также привлекает в глаз и умы наших клиентов, потому что сам продукт, он помогает зарабатывать непосредственно деньги, в частности доллары. И нам показался такой дизайн очень привлекателен. Для нас, нам самим лично очень приятно работать с этим. Итак, далее. По самой программе. Программа очень быстрая, прибыльнее, чем любой другой торговый робот для терминала. И она работает без самого терминала. Из минусов я бы, наверное, выделил всего лишь один минус, который очевиден для всех, это цена. Многие жалуются, что это очень дорого для них. Я вас прекрасно понимаю. У нас есть несколько причин, почему мы не продаем по более низкой цене. Первая причина – это себестоимость продукта. Продукт у нас разрабатывался с начала 2018 года. Разработка шла очень долго. У нас работало 3 программиста, мы писали как MetaTrader 4 протокол, так и MetaTrader 5. Непосредственно компания MetaQuotes постоянно производит доработку и обновление протоколов, соответственно, обновление самой программы обязательны по как минимум 2 раза в год. То есть само обслуживание, сам факт обслуживания, он необходим. Следующий момент.
это цена за получение котировок. Вы получаете автоматически очень быстрые котировки, которые мы в результате 6-летнего опыта, к чему мы пришли, как это сформировали, сделали программу раздачи данных по определенным условиям и алгоритмам. Мы платим ежемесячно за непосредственно LMAX, за Arithmetic, CQG. У нас отдельные сервера раздачи котировок стоят. То есть мы за них проплачиваем большие деньги ежемесячно. Это также является статьей расхода. И следующий момент, немаловажный. Мы считаем, что данный продукт не может носить массовый характер, поскольку его уникальность в том, что он делает то, чего другие не могут. И с помощью этого вы можете зарабатывать дополнительно и намного больше. Как следствие, наши клиенты, а непосредственно в этом видео чуть позже я вам покажу, зарабатывают и сами же пишут об этом и подтверждают то, что программа является намного прибыльнее и намного работоспособнее по производительности. Теперь, я думаю, по самой программе все понятно, как она работает, откуда что берется, что она работает непосредственно без самого терминала. То есть вот данный терминал мы закрываем, данные продолжают идти при подключении. Работать очень удобно. За счет того, что у нас уже более 30 клиентов, программа имеет обратную связь. Клиенты нам постоянно говорят, что их не устраивает, что бы они хотели, и мы постоянно дорабатываем и дорабатываем программу. То есть программа развивается, потому что этот софт является сейчас для нас основой, которой мы зарабатываем сами. Этот продукт разработан не для продажи в первую очередь, а для заработка с помощью него. Это надо понимать, потому что для нас вот этот фантик, как мы это называем, оболочка, было крайне последней, с последним пунктом для того, чтобы ее установить. По сравнению с тем, что надо было сделать функционал, улучшить протоколы, изменить данные, все поправить, доработать, это для нас было основой. И в первую очередь делалось это. Когда мы дошли до определенного уровня, мы могли себе позволить изменить графику, соответствующий уровень. Давайте посмотрим видео нашего клиента. Мы его сейчас опубликуем. Соответственно, недавно наш клиент прислал нам торговый отчет с словами благодарности о том, что он вывел заработанные деньги. Он торговал New Hope Insight, торговля велась 19 недель, и брокер с регуляцией и с плечом 20 на индексах. Суммарное пополнение его было 10 тысяч евро. И клиент, как и наши отчеты, которые мы ранее публиковали, торговал в брокере, где переносился сервер торговый. После переноса сервера он продолжил торговлю и пополнил депозит еще как раз до 10 тысяч, чтобы продолжить. Суммарно клиент заработал на обоих серверах 32 600 долларов. Брокер деньги выплатил в течение 2 дней. Далее прилагается непосредственно отчет о том, что деньги были получены клиентам. Это 32 600 евро чистых денег, и это его доход. Соответственно, это переписка, где мы ему благодарим его за отчет для того, чтобы мы могли опубликовать, а он нам говорит о том, что за что благодарить, это я вас должен благодарить, это огромный доход для меня. На этом все. До свидания.